Здравствуйте, уважаемые студенты. Тема лекции – дифференциальная диагностика синдрома кашля у детей. Напомню, анатомофизиологические особенности органов дыхания у детей, морфологическая, функциональная и анатомическая незрелость, сохраняющаяся до 7-летнего возраста, узость дыхательных путей, слизистая, тонкая, нежная, легко ранимая, недостаточная продукция иммуноглобулина и сурфактанта, рыхлость подслизистого слоя, хорошая васкуляризация, что является фоном для быстрого развития отека. Кашель – это сложный физиологический рефлекс, направленный на очищение дыхательных путей в естественных или патологических условиях. Напомню, что способность эффективно откашлять мокроту у детей формируется лишь к 4-6 годам. Выделяют несколько групп причин, приводящих к появлению кашля, но все же в 90% случаев кашель является важным симптомом респираторных заболеваний верхних или нижних дыхательных путей. Кашель – это социально значимое проявление респираторных инфекций, потому что струя воздуха, выделяемая во время кашля, имеет скорость выше скорости самолета, распространяет микроорганизмы в радиусе до 15 метров. Кашель является причиной распространения инфекций. Если бы мы с вами занимались в очном режиме, я бы задала вам вопрос, может ли быть кашель у здоровых детей, и ждала на него ответ. Для того, чтобы ответить на этот вопрос, нужно вспомнить о мукоциллярном клиренсе. Это ресничатый аппарат бронхов, неспецифический механизм, который осуществляет местную защиту слизистой оболочки органов дыхания от различных агентов. Мукоциллярный клиренс у здоровых детей и взрослых в нормальных условиях является основным механизмом очищения трахеобронхиального дерева. Кашель может быть у здоровых детей, но не более 5-6 раз в сутки, иногда до 11 раз в сутки в период прорезывания зубов из-за обильного слюноотделения. Ночной кашель – это всегда признак заболевания. При воспалении дыхательных путей отмечается гиперпродукция слизи, нарушение ее реологических свойств, угнетение дренажной функции мерцательного эпителия, снижение местной иммунологической защиты и вентиляционные нарушения. Как я уже говорила, у детей раннего возраста кашлевой рефлекс несовершенен. Поэтому при воспалительных заболеваниях респираторного тракта у новорожденных и детей первых месяцев жизни кашель может отсутствовать. Но у него есть эквиваленты. Это слабость, отказ от еды, появление срыгиваний и рвоты. Давайте теперь поговорим о классификации кашля. Кашель классифицируется по характеру на непродуктивный, сухой, продуктивный или влажный, то есть с исхождением мокроты, по интенсивности, по продолжительности, по течению. Острый до 3 недель, затяжной более 3 недель, но менее 8 недель, хронический 8 недель и более. В последнее время в некоторых статьях и руководствах вы можете встретить иную классификацию кашля по течению, когда говорится о том, что затяжной кашель – это кашель, который длится до 3 месяцев, а хронический – это 3 месяца и более. Но пока официальная классификация выглядит следующим образом. Итак, покашливание. Покашливание – это слабый, короткий поверхностный кашель. Встречается при бронхиальной астме, при хронической патологии носоглотки, ринит, фарингит, аденоидит, туберкулез легких в начальной стадии, плеврит, сопровождающийся раздражением брюшины. Причинами частого и резкого кашля являются ларингит, трахеобронхит, пневмония, инородное тело, диссеминированные формы туберкулеза. Сухой кашель – кашель, не сопровождаемый отхождением мокроты, непродуктивный кашель. Его причинами являются начальная фаза острого ларингита, бронхита, пневмонии, пред- и приступные периоды бронхиальной астмы, катаральный период коклюша, инородное тело, курение, в том числе пассивное, постинфекционный кашель, стекание слизи по задней стенке глотки при ринитах, фарингитах, аденоидитах, синуситах, желудочно-пищеводный рефлюкс, сдавление дыхательных путей увеличенными лимфатическими узлами, опухолью, увеличенной щитовидной железой, плеврит, хроническая обструктивная болезнь легких,
диссеминированные формы туберкулеза, другие хронические инфекции легких, сердечная недостаточность, прием некоторых лекарственных средств, например, ингибиторов ангиотензин превращающего фермента, бета-адреноблокаторов, раздражение кашлевых рецепторов, которые располагаются в том числе в наружном слуховом проходе. Это может быть серная пробка, скопление волос при отитах, инородное тело слухового прохода, психогенный кашель, оппортунистические инфекции, интерстициальные заболевания легких, бронхоэктатическая болезнь, рак легкого. Бета-лепсия – это кашель с потерей сознания, характерен для заболеваний сосудов. Во время кашлевого приступа происходит кислородное голодание клеток мозга, что приводит к потере сознания. Кашель при плеврите характеризуется сухим характером, болью в грудной клетке на стороне поражения плевры и наличием одышки после кашлевого приступа. Влажный кашель – это продуктивный кашель, сопровождаемый отхождением мокроты. Возникает при хронических бронхолегочных воспалительных процессах, при остром простом и обструктивном бронхите, период разгара пневмонии, период приступа и постприступный период бронхиальной астмы, спастический период коклюша, при муковисцидозе, при абсцессе легкого, туберкулезе легких, при порогах развития трахеи легких и паразитарных поражениях легких. Виды мокрот: слизистая мокрота, серозная мокрота, слизисто-гнойная мокрота, гнойная мокрота. Цвет мокроты зависит от причины заболевания. Мокрота желтоватым оттенком обусловлена примесью гноя. Зеленоватый оттенок характерен для застойной мокроты или гнойной мокроты. Ярко-желтая мокрота отмечается при большом скоплении эозинофилов. Ржавый оттенок обусловлен примесью гематина. Красноватый оттенок обусловлен приемом лекарственных препаратов. Прожилки крови при пневмонии, раке легкого, туберкулезе. Пенистая розового цвета мокрота характерна для отека легких. Стекловидная, плотная, вязкая и прозрачная мокрота встречается при бронхиальной астме. Она обусловлена спиралями Кушмана, кристаллами Шарпу-Лейдена и эозинофилами. Напомню, что спирали Кушмана – это слепки мелких бронхов, а кристаллы Шарпу-Лейдена – это дериваты ферментов эозинофилов. Слизистая стекловидная мокрота характерна для острого бронхита, бронхиальной астмы, для трахеита. Слизисто-гнойная для затянувшего бронхита, пневмонии, муковисцидоза, паразитарном поражении легких. Гнойная для хронической пневмонии, абсцессов легкого, для пороков развития трахеи и бронхов. Кровянистая мокрота встречается при легочных кровотечениях, застойных явлениях легких, паразитарных поражениях легких, при раке бронхов, гемосидерозе. Ржавая мокрота при крупозной пневмонии. Обратите внимание, 3 восклицательных знака. Это устаревший термин, в современной классификации он не встречается. Я предлагаю вам подумать и почитать литературу и посмотреть, каким термином в настоящее время обозначается пневмония, которая ранее называлась крупозной. Специфические звуковые особенности кашля при некоторых заболеваниях. Лающий кашель патогноничен для ларингита. Битональный кашель характерен для поражения процесса в области бифуркации трахеи. Это или туберкулез, опухоли. Вибрирующий, продуктивный – это пороки развития бронхолегочной системы. Звонкий – бронхиальная астма. Афонический кашель встречается при некротически язвенном ларингите, при поражении голосовых связок, при дифтерии. Итак, острый кашель – это кашель продолжительностью до 3 недель. Характерен для острых вирусных инфекционных процессов дыхательных путей. При ринитах, гайморитах, аденоидитах острый кашель сопровождается заложенностью носа, выделением из носа. При фарингите отмечается помимо кашля еще першение или боль в горле. При ларингите осиплость голоса. При трахеите боль за грудиной, грубый, болезненный кашель. Острый кашель характерен также для бронхита. Но мы всегда обращаем внимание на анамнез и видим связь кашля с инфекцией, повышением температуры, наличие любых других признаков катарального синдрома. Напомню вам о том, что острый кашель
Лающий кашель – это признак острого стенозирующего ларинготрахеита, при котором всегда имеется угроза асфиксии, он требует немедленного вмешательства медикаментозного. Пневмония. Для пневмонии характерны очагово-физикальные данные. Но 10 лет назад очагово-физикальные данные встречались в 90-100% случаев у детей. Сейчас эта цифра уменьшилась до 70-60%. То есть в остальных процентах случаев пневмония у детей может быть молчаливой. Что же такое очагово-физикальные данные? Это укорочение перкуторного звука. В этом же очаге могут прослушиваться хрипы или ослабленное дыхание. У детей первых месяцев жизни кашель при хламидийной пневмонии носит особое название стаккато. Он сухой, отрывистый, звонкий, следует приступами без реприз и может сопровождаться тахипноем. Приступ внезапного кашля. Внезапное появление кашля, в том числе спастическое, отсутствие признаков респираторного заболевания может указывать нам на инородные тела в дыхательных путях. В этом случае очень часто кашель носит признаки коклюшного кашля. Во-первых, он приступообразный, с шумным дыханием, навязчивый, но без реприз. Это его отличие от коклюшного кашля. Он может длиться непродолжительное время, может прекратиться при продвижении инородного тела в более нижележащие отделы. И очень опасен тем, что может полностью обтурировать гортань или трахею и вызвать остановку дыхания и сердца. В этом случае всегда показана диагностическая лечебная бронхоскопия. Я надеюсь, вы помните методику удаления инородных тел у детей различного возраста. В настоящее время основным методом удаления инородных тел дыхательных путей является эндоскопический с использованием ригидных фиброэндоскопов. Затяжной кашель – это кашель, длящийся более 3 недель, но менее 8 недель. В большинстве случаев данный кашель, вид кашля ассоциируется с инфекциями верхних дыхательных путей, но все же он должен ослабевать на 2-й неделе. Встречается при трахеитах, трахеобронхитах, вызванных рино, РС, парагриппозным вирусом. Кашель в этом случае болезненный, может быть приступообразным и заканчивается отхождением слизи. Затяжной кашель при трахеитах и бронхитах обусловлен гиперпродукцией мокроты и гиперчувствительностью кашлевых рецепторов. Поствирусный или постинфекционный кашель – это кашель, который начинается с инфекции верхних дыхательных путей, но продолжается более 3 недель. Он перестает выполнять свою защитную функцию, встречается в 11-25% случаев. Он без лечения, его продолжительность достигает 8 недель и более. В любом случае его причина – это гиперактивность дыхательной системы, гиперактивных кашлевых рефлексов. Если мы видим затяжной кашель, прогрессирующий после 2-3 недель, мы должны заподозрить коклюш, в том числе ее типичную форму. Инородное тело в дыхательных путях, прогрессирующая опухоль средостения или туберкулез. Атипичная форма коклюша характерна для не полностью привитых детей. Атипичная форма коклюша – это причина поздней диагностики и распространения инфекции, заражений грудных детей, у которых еще не началась вакцинация от коклюша. Затяжной кашель встречается при назофарингитах и аденоидитах. В этих случаях мы видим так называемый синдром постназального затекания, когда отделяемость полости носа подтекает по задней стенке глотки и может попасть в вестибулярный отдел гортани, что приводит к механической стимуляции афферентной части дуги кашлевого рефлекса и вызывает появление кашля. Особенность этого кашля – то, что он не сопровождается хрипами в легких, имеет характер поверхностного и купируется при лечении процессов носоглотки. Затяжной кашель у грудных детей может быть после обструктивного бронхита, и его отличительной особенностью является наличие хрипотцы.
клокочущие звуки в грудной клетке, слышимые на расстоянии, исчезающие после кашля и возникающие вновь по мере накопления мокроты. Данный кашель может быть связан с аспирацией пищи вследствие дисфагии. Поэтому в любом случае при затяжном кашле необходимо установление факта дисфагии, требуется наблюдение за процессом кормления. Исчезает ли данный кашель после положения ребенка в вертикальное положение. Рецидивирующий кашель – это кашель, эпизоды которого при отсутствии простуды повторяются не менее 2 раз в год, и каждый эпизод длится 7-14 дней. Рецидивирующий кашель характерен для бронхиальной астмы, для рецидивирующего бронхита. В этом случае нам помогает медикаментозная проба, например, проба с бронходилататором. Если она положительная, мы продолжаем обследование и для диагностики бронхиальной астмы. Если она отрицательная, бронхиальная астма исключается. Хронический кашель – это кашель продолжительностью более 8 недель. Хронический влажный кашель является индикатором возможной гиперпродукции слизи, который характерен для бронхиальной астмы, для затянувшегося бактериального бронхита, муковисцидоза, психогенного кашля и рефлюксной болезни. Причинами хронического кашля и их особенностями является, как я уже говорила, бронхиальная астма и звонкий кашель. При муковисцидозе навязчивый, мучительный кашель из-за вязкости мокроты, могут быть проявления поражений желудочно-кишечного тракта, и в данном случае нам помогают специфические диагностические методики. При пороках хрящей бронхов кашель имеет спастический вибрирующий обертон, он продуктивный. При бронхоэктатической болезни, то есть при хронической обструктивной болезни легких, кашель глубокий на слух, он продуктивный, постоянный, полный ртом с гнойной мокротой, но усиливается он по утрам. Для папилломатоза гортани характерен постоянный кашель с изменением голоса. При альвеолитах кашель сухой, с одышкой. При гипоплазии легких имеет место непрерывно рецидивирующее обострение с субфебрилитетом, влажным кашлем, со слизистой гнойной или гнойной мокротой. Для туберкулеза характерно покашливание длительное время, повышение температуры тела до субфебрильных цифр, ночная потливость, снижение массы тела. Кашель при глубоком вдохе. Если он сопровождается болью, то может указывать на раздражение плевры. Может встречаться при аллергическом альвеолите. Также кашель при глубоком вдохе может быть при бронхиальной астме. Кашель при физической нагрузке – признак гиперреактивности бронхов, и также он характерен для бронхиальной астмы. Ночной кашель, как я уже говорила, это всегда признак заболевания. Он характерен для бронхиальной астмы, для рефлюксной болезни. И для синуситов и аденоидитов, как я уже говорила, вследствие попадания слизи в гортань и в связи с сухостью слизистой при дыхании ртом. Кроме того, кашель при приеме пищи наблюдается при наличии бронхопищеводного свища. Его отличительной особенностью является отделение обильной пенистой мокроты. Наличие этого симптома требует проведения контрастного исследования пищевода и эзофагоскопии. Кашель при рефлюксной болезни всегда сопровождается изжогой, кислым вкусом во рту. Пациент ощущает рефлюкс, а также боли за грудиной. В диагностике нам помогает фиброгастроденоскопия и мониторирование pH пищевода. Для детей, имеющих желудочно-пищеводный рефлюкс, также помимо кашля, ночного кашля и признаков дисфагии, еще характерен так называемый симптом мокрой подушки, когда утром ребенок просыпается и на подушке мокрое пятно. Это желудочное содержимое и слюна, которая вырабатывается в большом количестве рефлекторно при рефлюксе. Психогенный кашель. Это постоянный кашель, сухой кашель с металлическим оттенком. Он наблюдается только в дневное время, исчезает во время сна, во время еды и разговора. И возникает он обычно как реакция на стрессовые ситуации в семье, в школе,
становясь затем привычным. Он может начинаться во время респираторного заболевания, приобретая довольно быстро описанный выше характер. Также психогенный кашель характерен для синдрома Жиля-Деля-Туретта. Что же лежит в основе психогенного кашля? Это способ добиться своих целей. Для снятия стресса ожидания. И причина закрепления кашлевого рефлекса в данном случае – это повышенная тревожность родителей, концентрация их внимания на респираторных симптомах. И психогенный кашель встречается у лиц с ипохондрическим типом личности. Тем не менее, все равно он требует углубленного обследования для исключения органической патологии. Битональный кашель, двухтонный кашель – патогномоничный признак локализации процесса в области бифуркации трахеи. Это может быть и народное тело, это может быть опухоль, всегда является показанием для бронхоскопии. Для опухолей органов дыхательной системы также характерен различный кашель. Для опухолей легкого характерен хронический кашель с сопровождением скудного количества мутной мокроты, боль в грудной клетке на стороне поражения, длительный субвиолитет, чаще вечерний, появление крови в мокроте, снижение массы тела, положительный генеалогический анамнез. Хроническая обструктивная болезнь легких. Сюда мы можем отнести обструктивный бронхит хронический, эмфизему легких, бронхиальную астму, бронхоэктатическую болезнь. Мы уже с вами говорили, что для этого заболевания характерен длительный, мучительный кашель, продуктивный, усиливающийся утром полным ртом. Кашель при загрязнении воздуха, его причинами являются табачный дым, различные твердые частицы, газы, повышенная влажность или сухость в помещениях. Это индивидуальная реакция на загрязнение. Пассивное курение является причиной кашля. Доказано, что пассивный курильщик получает 20% вредных веществ от того, что получает активный курильщик. В 2004 году Международное агентство исследований рака доказало, что невольное, то есть пассивное курение повышает риск различных заболеваний, в том числе онкологических. Рак легкого, рак молочной железы, почечно-клеточный карцином, рак мозга, риск отитов, синуситов, сердечно-сосудистых заболеваний. Не говоря уже про бронхиальную астму, хроническо-обструктивных бронхитов, хронически обструктивные болезни легких, затяжные бронхиты, различные проблемы в период новорожденности, в том числе синдром внезапной детской смерти, аллергические заболевания, болезни Крона, даже увеличение риска кариеса зубов у детей, увеличение риска смерти. Методы обследования при синдроме кашля от общеклинических до специфических, в том числе лучевые методы, это рентгенография органов грудной клетки, томография, мультиспиральная компьютерная томография, ультразвуковое исследование, бронхофиброскопия, бронхография и функциональные методы исследования. Существуют препараты, влияющие на кашель, они классифицируются в зависимости от механизма действия на 4 основные группы. Это противокашлевые препараты, то есть которые угнетают кашлевой рефлекс, муколитические препараты, среди которых выделяют мукорегуляторы. Это препараты, которые разжижают мокроту и восстанавливают мукоцеллярный клиренс, мукокинетики и комбинированные препараты. Я хотела вам привести 2 клинических случая. Клинический случай номер 1. Перед вами молодой человек 18 лет, у которого отмечается сухой кашель в течение 6 последних лет. Он был полностью обследован, и у него были выявлены только изменения на электрокардиограмме. Это частые предсердные экстрасистолы, которые провоцировались или совпадали с приступами кашля. Пациенту был назначен курс адреноблокаторов, на фоне чего продолжительность кашля и продолжительность и его сила уменьшились. И, соответственно, у меня вопрос: предположительный механизм возникновения кашля у данного пациента каков? То есть понятно, что в данном случае кашель был индуцирован предсердными экстрасистолами. И предположительный механизм возникновения кашля в этом случае – это вагусные рефлексы.
Клинический случай 2. Перед нами молодой человек, уже взрослый, 26 лет. В течение последних 2 месяцев у него отмечается температура до субфебрильных значений, кашель с гнойной мокротой, с прожилками крови. Из анамнеза он болен с годовалого возраста, когда он перенес тяжелую пневмонию, после чего отмечал ежегодные многократные бронхиты. Он был неоднократно обследован по месту жительства, в ту пору он жил в Казахстане. Ему было рекомендовано сменить место жительства из-за засушливого климата. Когда это было сделано, он отметил субъективное улучшение в виде сокращения частоты обострений. Бронхиты отмечались только весенний и осенний период. Но, тем не менее, все равно в 9 лет ему была проведена бронхоскопия, где были обнаружены бронхоэктазы нижней доли правого легкого. Было рекомендовано оперативное лечение в более зрелом возрасте. В последующем пациент занимался спортом. На этом фоне обострения заболеваний стали реже. Потом он поступил в ВУЗ и обратил внимание на возобновление частых бронхитов до 3 и более раз в год. Опять было проведено полное обследование и на бронхофиброскопии. Были обнаружены изменения, которые врач описал как результаты перенесенного туберкулезного бронхоаденита в детстве или недиагностированное инородное тело. После чего он был консультирован фтизиатром, туберкулез был исключен. Ему была проведена видеобронхоскопия, мультиспиральная компьютерная томография грудной клетки, при котором было обнаружено, что в просвете правого нижнедолевого бронха был обнаружен плотный объект, или это кальцинат, или это инородное тело 1 сантиметра, после чего был подробно еще раз собран анамнез уточняющий. И пациент вспомнил, что при помощи своих родителей, что в год пневмония тяжелая, о которой я уже говорила, она возникла после того, как ребенок поперхнулся пищей. Асфиксии при этом не наблюдалось, но длительное время, это 25 лет после этого эпизода, у пациента наблюдался кашель. Была выполнена операция, и хирург извлек из нижнедолевого бронха фрагмент бараньей кости размером 1 сантиметр на половину сантиметра. После чего через 6 месяцев после данной операции было проведено повторное исследование. Во-первых, состояние его улучшилось, а на контрольной рентгенограмме легких признаков воспаления, жидкости, воздуха не определялось. На данном слайде вы видите литературу, которая поможет вам в изучении данной темы. И я попытаюсь вам продемонстрировать кашель с репризами. Репризы. Коклюшный кашель. Спасибо за внимание.